Добрый день, уважаемые гости и подписчики канала «Везувий. Печи, дымоходы и чугунное литье». Сегодня мы в лаборатории «Везувий» тестируем печь-камин ПК-01, проверенную временем и многими нашими покупателями. Печь изготовлена из прочной стали. Топка изнутри облицована шамотным кирпичом для предотвращения перегрева корпуса и длительного удержания тепла внутри топки. Данная модель печи облицована бежевой керамической плиткой и рассчитана на протопку помещений объемом до 150 кубических метров. Печь-камин подключена к дымоходу диаметром 115 мм. Мы будем проводить стандартный тест. Сначала зажжем дрова в нашей печи, нагреем печь до максимальных температур и сделаем замеры. После этого мы будем отслеживать процесс остывания печи и проводить замеры на внешних элементах печи-камина и внутри остывающей топки. Температура на корпусе 14-15 градусов. Начальная температура стены за камином 14 градусов. Дымоход уже нагрелся до 100-120 градусов. На поверхности печи температура около 40 градусов. Начинаем отсчет. Время 11:20. 10 минут прошло от начала топки. Все горит замечательно, все горит весело. Я думаю, что печь нагреется достаточно быстро. Хорошо разогревается пространство вокруг печи. Было запечено на стене 14 градусов. Сейчас, по истечении 25 минут от начала топки, уже 23. В центре конфорки вы видите температуру 430-440 градусов по Цельсию. На дымоходе на выходе 340. Передняя панель вверху тоже нагревается до 400 градусов. Рамка двери вверху 330 градусов. Поддувальная дверка, можно сказать, холодная. Всего 55-60 градусов. Плитки тоже разогрелись не сильно. Во-первых, еще не прогрелся шамот внутри топки. И во-вторых, плитки имеют отражающую поверхность. В верхней части плитки температура уже около 80 градусов. Посмотрите, на кирпичах внутри нигде нет копоти. Это говорит о том, что стенки уже прогрелись до 450 градусов. При такой температуре выгорает сажа. Очень мощно горит наша печь в интенсивном режиме. Нагрев идет быстро. Имеет смысл немножко уменьшить тягу и поступление воздуха. Для этого прикроем заслонку поддувала. По законам термодинамики у нас вся печь нагревается сверху вниз. Эта плитка еще прохладная, а эта уже горячая. Остальные конструкции гораздо горячее, нежели чем керамика. Проверяем конвекционные возможности печи. Скорость потока сейчас 73 метра в секунду. Конвекция работает отлично. Еще уменьшаем интенсивность горения. Я чуть-чуть прикрываю примерно на треть задвижку шибера в нашем дымоходе. Для того, чтобы максимальное количество тепла оставалось здесь, в печи. 1,5 часа прошло с момента растопки нашей печи-камина ПК-01. Вы видите, что закладка уже фактически прогорела. Остались хорошо горящие угли. Я думаю, что это момент, который мы будем считать началом остывания печи. За точку отсчета и контроля я предлагаю взять заднюю поверхность печи. Сейчас здесь температура 155 градусов по Цельсию. Полчаса прошло с момента, который мы считаем окончанием топки. На стене за нашей печью температура 28-29 градусов. Вы видите. И давайте смотреть заднюю стенку, нашу контрольную точку. Вот 130, 132 вот в этой области. То есть температура еще держится. Посмотрим, что у нас с нагревом кирпичей. 320, 330, где-то в этом диапазоне. Час прошел с того момента, как мы решили, что будем проверять, как долго остывает печь. На задней стенке температура сейчас 80 градусов. Давайте посмотрим на температуру наших кирпичей внутри топки. 260, 270, 280 даже в отдельных местах. Печь-камин ПК-01 выпускается в течение многих лет. И тысячи покупателей сделали свой выбор в пользу этого теплового агрегата.
Канал Везувий, печи, дымоходы и чугунное литье желает всем горячих печей, теплого дома и до новых встреч в эфире.